Процесс разжигания мангала начался. Мы поставили стол. Сашка сидит и все просит: давайте, когда мы уже будем кушать. Нашей Сашке не втерпешь, она захотела уже кушать. Я приготовила котлетку, отварили картошечку, салатик приготовили со свежей капусточки, с огурчиком, укропчиком, лучком. И пить еще. И пить взяли березового сока. Пить нам дашь? А старшие помогают папе бороться с разведением огня. Старшие более терпеливые, а младшие нужно побыстрее покушать. Доставай стаканчик, я тебе налью попить. Вот чтобы маечку сейчас. Сними кофту, положи. Это детям стакан. Один достань и держи себе, потому что ветер улетит все. Ты уже хочешь? Нет. Держи стакан. Мама нальет Сашке березового сока. Вкусно тебе? Вкусный сок. Это соль. Мягкая. Мягкая. Давай сюда, положи на тарелочку. Упала. Подвинься поближе и кушай, чтобы все не упало ничего. Так? Да. Приятного тебе аппетита. Спасибо. Что там делают наши старшие? Я знаю, что они делают. Искать лягушку. Погода классная, тепло, тепло. Природа. Классно. Душа радуется. Сейчас покажу вам, какой я приготовила шашлычок из курицы, замариновала. Ой. Курица, приправа для курицы, лучок, чесночок, Это майонез, кетчуп. Испробуем, вкусно получилось у нас потом или похоже не даже вкусно. на фигуру вот такую. Сашка, тебе понравилась котлетка? Вкусная? А салатик? Тоже вкусно. Если игрушки сюда можно брать, то они потеряются. Игрушки потеряются, если с собой взять на улицу. Правильно. На улице нужно отдыхать и гулять. Подвинь поближе. На стол к нам пришел жучок, который хочет покушать Нет. Сашкину еду. Нет. Он
такой красивый, светится. Дави. А зачем его давить? Ну потому. Он красивый, маленький. Надо дави. Не надо, я его потом сброшу. Видишь, он хочет тоже покушать. Дашь, Задави. дашь ему покушать? М-м. Почему? Задави. Не надо. Надо. Жучки теперь оживают. Радуются, что стало на улице тепло. Зимой же жучков нету, а весной они Мама, задави. радуются. Задави. Он сейчас улетит. Ой, А. он Мама, уползает. А там летает шмель. я боюсь. Что-то ищет. Мама, я боюсь. Не бойся, он к тебе не летит. Жучок возле тебя. Нет. Сбрось его на землю. Мама, я боюсь. Так потише, мама будет снимать. Мам, куда положить лушпины? Наши ребята бьются яйцами. Ну куда положить лушпины? Папино яйцо победило всех. Даже мое. Мое нет. Все побитое. Твое давай. Все побитое яички. Ну, мама, куда? Ложи на скатерть. Потом вот сюда. Сюда? Да, потом мы соберем в пакет. Больше нету ни у кого Нету. Есть. целого яичка. Есть. Нет? Давай. Еще. Теперь я еще раз. Папа рад, побил все яйца. Теперь я. Побей меня. Я теперь... Приступаем к шашлычкам. Сейчас буду их налаживать не на шампур, а на решетку. А вот я когда вот моя подсказка, не катится. Ну там не носи. Сегодня выходной день мы проезжали люди. Катаются на рыбалку. Повезем сюда. Ты снимаешь? Пошли сюда. Вот. Это шашлыки. Это шашлыки. В одной руке телефон. Я пытаюсь. А сколько, мама, ты их все сделала? Посчитай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. 10. 10, мама, штучек сделала шашлычков. И Да. надо лук выложить, мама. Лукочком. Лучка. И будем вот так вот закрывать. Хватит, мама. Сейчас папа закроет, позови. Папочка, закрывать Что? надо. Что? Угу. Как это вот так? Как это вот так? Зачем они такие Вкусно, Настя? Ага. Папа, помоги Кате. Мама дорогая. Все. Все, отправляем наш шашлычок. Давайте. А, это лук там еще. Да, жарится. Ой, Тут такое, типа, такая ситуация. Будем в руке держать. наш шашлычок будет жариться. Мой ответ – да! Жарятся шашлычки. А может чуть-чуть? О,
вообще вкусно. Это что, такие маленькие? Катя с Сашкой бегают, нашли себе занятие. Играют. Здесь кто-то что-то вчера праздновал и за собой не убрал. Сейчас пожарятся шашлычки, мы их попробуем и приступим к ловле рыбы. Будет у нас мини-соревнование, кто словит самую большую рыбку, самую маленькую и среднюю. И по количеству, кто больше наловит. А с призом мы определимся попозже. Пойдем посмотрим. Папа нам сказал, что здесь где-то есть ручей. Да, ручей. Тут ручей. Вот мы с папой ходили. Ну, а все там накрывали на стол. И мы с тобой классный ручей увидели. Ну, ведите нас туда. Я тоже. Там была такой ручей, мы увидела. Собаки. Ходила тут подавала. Как здесь хорошо в лесу. Тихо, спокойно, птички поют, природа потихонечку оживает. А вот это плотина бобры, наверное, строили. Ну да, просто... Смотрите. Точно. А может там бобры живут? Смотрите, лягушка выбежала! Большая! Даже слышно, как журчит вода. А вот мы лягушку нашли. Лягушка. Вот две лягушки. Вот одна. Сидит. Тут она не в воде уже. Вот. Бобер! Где? Где бобер? Пойдемте туда перейдем. Да не идите. Пойдемте. Вот все. Иди туда, первая, ты первая. Хотя, Катя перешла на ту сторону. я тоже. Иди, Катя. Я боюсь. Катя, переходи туда. Катя, переходи, все будем переходить. Стой, тут что ли ракушка? Мама, ракушка. Да, ракушка. Катя, стрелки, быстрее, быстрее! Мам, можно достать? Не надо. А вот лягушка под водой. Я ее первая нашла. Дайте, отойдите. Мы Катя, отойди. прозалится скоро от нашего веса. Идите. Еще, мама, ты видишь, что тут две лягушки? Столько много лягушек. Да, мы тут... И именно, которые живут в воде. А вот еще одна. Ее подружка. Лягушка. Или сестричка. И очень много жучков, которые плавают на поверхности воды. Мама, смотри, тут две их. Идите сюда, тут их две. Она пошла к подруге, там ее подруга. Я боюсь. Как вам, дети, нравится здесь? Да. Дайте мне туда. Мы тут очень классные ракушки увидели. Я тут перевернулся в другую сторону. Мама, я боюсь. Ой. Катя, сейчас упадет. Пойдемте летать. А вот это, походу, плотина бобры себя начали строить. А потом, наверное, их кто-то испугал. Ой, как здесь мягко. Тише, давайте послушаем, как журчит ручей. Класс. Появляются молодые листики.
Возвращаемся к папе. Наверное, он уже пожарил шашлыки. Пойдем пробовать мною приготовленный шашлык. А там вдалеке у нас лоса. Посмотрим, получился вкусный он или невкусный. Попробую, вам сразу расскажу, как получился мой шашлык. А вот бегут мои птенчики. Мама, вот ребята, такая, не знаю, как ее зовут, похожа на таких пушистиков. Это веточки, на которых листики уже начинают. О, листики это. Их не надо вырывать. Как наш шашлык. Ребята, курочка, бомба. Все? Супер. Пальчики оближешь. Все готово? Просто бомба. Готово? Бомба, скажем, когда попробуем. На вид очень красиво. А на вкус попробуем и вам сразу же Ребята, это будет ответим. бомба. Мама, иди Такой запах божественный. я буду разговаривать. Красиво папа говорит. Пап, Сейчас уже пойдем пробовать наш шашлык. Он уже готов. Снимаешь, Я всё снимаю. Саня пробует шашлык. похоже на котлетку. На котлетку. Угу. А вам как? Просто смачно. слышали. О, смотри, шикарно. Супер Просто, просто. Это я ребятки, попробую. ребятки, просто бомба шашлычок. О, смотри, какая курочка. Сочный, мягкий, прожарился. Классно. Ну, мы доедим шашлычок, попробуем и будем ловить рыбку, как я вам обещала.